Так, на дворе у меня час 07 по моему местному времени. И вот хотелось, так сказать, выразить свою какую-то мысль и поделиться с вами. Я знаю, сейчас найдутся много сторонников. Люди будут делиться на два лагеря. Кто-то будет за, кто-то будет против. Но тем не менее, я хочу выразить свое мнение. Я, я, так сказать, правдоруб, люблю всегда правду говорить. Я нахожусь в свободной стране и имею полное право высказывать свою точку зрения ту, которую я посчитаю нужным. Много, быть может, это людям не понравится. Но скажу, как есть. Вот я из Украины, сам уроженец Донецкой области, города Торецк. Вот, может, кто знает. Ну, не столь так важно. Проживаю в Нидерландах уже более двух лет. Почти три года скоро будет. Вот. И что я для себя понял? Да и не только я. И многие наши соотечественники, которые на порядок старше меня, и уже и имеют пенсии в Украине и так далее. Ну и, соответственно, взрослые люди, у которых сформулировалось какое-то мнение да, насчет этого всего. Вот. И как ни странно, ребята, я прожив в Украине да, 28 лет, да, если меня память не подводит. Ну, были периоды, я уезжал там на заработки и так далее. Но, тем не менее, я прожил всю свою жизнь в Украине, работал там моя была официальная работа там единственная, я работал четыре с половиной года на новой почте. Вот. И приехавший в Нидерланды, соответственно, миграция, начал как-то здесь окореняться, выстраивать свою какую-то жизнь. И, соответственно, у меня сложились какие-то мнения о Нидерландах и о своей стране, где я родился, да, моя родина. Вот. Я, безусловно, люблю свою родину, люблю тех людей, с кем я рос, родился, вырос и так далее, учился вот, и, и так далее. Ну, есть у меня мнение, такое вот сложилось. К сожалению, моя страна за мои все 28 лет не дала, не дала того, чего дали мне Нидерланды за три года, да, грубо говоря. В этой стране, в Нидерландах, да, я больше добился, чем я добился за 28 лет в Украине. Я не говорю конкретно за всех, я говорю лично за себя и на своем опыте. И таких людей, как я, очень-очень много. Ребят, которые жили в Украине, работали, потрачили, потом приехали в Европу, неважно, там Германия, Нидерланды, Польша и так далее. И они сформулировали себя как личность здесь гораздо больше, заработали больше. И более у них высокие результаты и так далее, их нахождения в Европе. Просто многие люди, которые проживали с семьями в Украине да, и приехали сюда, э, в Европу, начали зарабатывать деньги и как бы у семьи, вот здесь у семьях как бы по две машины, люди в достатке, каждый человек, ну, и каждый член семьи может позволить себе, а дети будут своего ребенка, себя будут не обидеть, вкусно питаться, и также каждый год, а то и два по два, и по, по три раза ездить на отдыхе за границу летать, вот. Давайте будем с вами откровенно. ну, кто мог у нас в Украине, по большей степени, я не говорю все, да, но процентов 70 населения Украины, жителей не могли себе позволить, по две машины на семью, летать на отдыхе каждый год да, по одному, по два, по три раза, одевать, обувать себя, детей и так далее, потому что все деньги в основном уходили на коммунальные услуги, на продукты и на детей. То есть во многом себя ущемляли люди и так далее. Тут, если взять, вот каждый взрослый ходит с айфонами, то ли до последними, предпоследними марками. В Украине это такое мог позволить? Ну, не, не каждый человек мог себе это позволить, но это так. Может, это кому-то не понравится, правда, но это действительно так. Вот. По поводу, что еще эта страна мне дала. Я сюда приехал, я совершенно другой, ну, другой человек, другой нации. Гражданство у меня другое, мне эта страна дала крышу над головой. Я жил первое время бесплатно на локации. Также первое время питался бесплатно. Также мне дали работу. Понятно, я где-то приложил к этому усилия найти работу. Как бы и у нас в Украине, если ты не приложишь к этому усилия, ты работу не найдешь. Нашел работу, получаю довольно-таки достойную заработную плату, с которой я могу проживать, ни в чем себе не ущемлять, не обижать. И также ездить и отдыхать и так далее. В Украине тоже этого мало кто позволил. Если ты увольняешься, ты можешь на биржу становиться труда. Не увольняйся, если с тобой контракт не продлевают. Ты становишься на биржу труда, тебе три месяца государства государство деньги. Пусть там 70% но их выплачивают стабильно, то есть регулярно, число в число. Также больничные тебе выплачиваются. Каждую неделю, если ты работаешь, вот в моем случае, если ты на больничный уходишь, каждую неделю ты получаешь больничные. Также здесь есть 13-я зарплата, это майские выплаты, которые за год у тебя насобирались. Также здесь есть возврат налога. У нас этого всего в Украине не было, ребят. Не было, к сожалению. Вот если взять Украину, где я жил, моя, моя ненька, да, так сказать, родина моя, я работал на новой почте, я получил травму колена, я сидел, ребята, 5 месяцев на больничном, государство мое мне за 5 месяцев ни, копейки не заплатило, ни копейки не заплатило, представляете, вот, вот так я и жил. Вот, и, соответственно, из-за этого, если есть у кого семья, из-за этого происходят какие-то скандалы и так далее, вплоть даже и до разводов доходит. Вот так я просто хотел выразить, ребят, пятиминутное какое-то свое мнение, не знаю, согласны вы со мной, не согласны, но это так. К сожалению, это так. Эта страна, где я проживаю на данный момент, почти три года дала мне больше, чем моя страна. К сожалению. А все по, по одной иной причине, потому что это все идет оттуда, оттуда. А до этого шло еще, еще из Советского Союза и так далее. Там просто система вот так вот вся испорченная. И те люди учились при той системе и, соответственно, сидят, сидят и по сей день при этой же системе. И что мы хотим, чтобы в нашей стране изменилось? Я бы искренне хотел, чтобы все поменялось. Но, к сожалению, я человек, который миграции мне чужая страна дала больше, чем моя страна. К сожалению.